Всем привет! Сейчас покажу, как можно сделать в Archicad свои штриховки. Для того, чтобы, например, на плане раскладки напольных покрытий показать раскладку по размерам реальных напольных покрытий. Давайте сразу к делу. Выбираю инструмент линия. Слой мне не важен. Перо тоже. Выбираю построение прямоугольника. И черчу отдельно плашку по размерам. Предположим, что у меня будет ламинат 200 мм на 1800. Я ввожу с клавиатуры 1800, нажимаю Tab, 200. Вот готова моя плашка. Я сделаю два варианта раскладки. Это 1/2 и 1/3. Нажимаю перемещение и нажимаю Ctrl. У меня появляется плюс, я могу перенести одну из своих плашек. Переношу, опять нажимаю перемещение и переношу ее вниз. Этого будет достаточно. Давайте сразу сделаем для раскладки 1/3. Я выбираю плашку, копирую ее и вставляю здесь. Теперь сделаю еще две плашки, для того, чтобы сделать раскладку 1/3. Для этого можно нажать Ctrl-Alt, тогда появится два плюса, и вы можете копировать бесконечно каждым кликом мыши новый элемент. Я ввожу с клавиатуры, так как у меня длина 1800, и я ввожу два раза по 600. 600, Enter и 1200. Enter. У меня появляется две новых плашки. Теперь эти плашки я просто переношу ниже вот так. Все. Все готово для создания штриховок. Чтобы создать штриховку, вам нужно нажать либо на этот значок, либо перейти в параметры, реквизиты элементов, штриховки. Нажимаем сюда и выбираем «Создать». Здесь выбираем «Символьная штриховка» и вбиваем название. Ламинат 200 на 1800 и в скобках напишу 1/2, чтобы понимать. Все, нажимаю ОК. Я создал штриховку. Теперь нажимаю ОК и перехожу обратно на план. Копирую штриховку, которую хочу сделать. Это ламинат с раскладкой 1/2. И возвращаюсь обратно к моей штриховке. Здесь я нажимаю «Вставить». И у меня автоматически сюда вставляется штриховка. Но, если вот здесь вот нажать на минус и отдалить, видно, что здесь что-то неправильно, немножко не так. Для этого нужно ввести длину вашей плашки вот в это значение. У меня 1800, и я вбиваю 1800. Вот теперь раскладка 1/2. Чтобы плашка у вас нормально отображалась, вам нужно убрать штриховки сечения и сделать штриховки поверхности. Также вот здесь вы можете сделать картинку для предварительного просмотра. Вот здесь вот она будет отображаться. Я сейчас для примера покажу, как это может выглядеть. Вот такой рисунок я сделал, и видно, что здесь уже что-то похожее на ламинат, чтобы примерно понимать, как оно выглядит. Все параметры оставляем такими и нажимаем ОК. Штриховка создана. Давайте покажу, как она применяется. Выбираем план этажа и разрез. И здесь выбираю штриховка поверхности и введу ламинат. Если у вас нет поиска, просто найдите ее вручную в символьных штриховках. Вот так вот выглядит эта штриховка. Можно сделать, чтобы она у вас была привязана к определенному месту. Для этого выбираем план этажа и разрез. И вот здесь выбираем по указанному вектору. У вас, скорее всего, будет от начала проектных координат. Я выбираю по указанному вектору. И у меня появляется вот вектор. Я могу его перемещать при помощи вот этого значка. Например, раскладка пусть будет вот с таким вот направлением. И начинаться отсюда. Я перемещаю сюда. И теперь раскладка будет идти отсюда. И крайняя плашка у меня будет справа. Теперь давайте дублируем для раскладки 1/3. Я копирую плашки, которые создал. Возвращаюсь обратно в штриховки. И здесь нажимаю «Создать дубликат». Назову его 1/3. И нажимаю «Вставить». Здесь тоже при вставке у нас отображается немножко по-другому. Для этого нам тоже нужно ввести сюда длину нашей плашки. Ввожу 1800. Получается штриховка с раскладкой 1/3. Нажимаю ОК. Теперь можем применить ее сюда и посмотреть, как это выглядит.
Выбираем штриховка 1/3. И видно, что плашки теперь разложены с отступом на 1/3 длины от каждой. Теперь вы знаете, как создать простые штриховки в Archicad и сделать ваши чертежи еще точнее. Выбирайте свои размеры, создавайте штриховки, создавайте целые каталоги со штриховками и используйте их в своей работе. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. В следующем видео расскажу, как создавать более сложные штриховки. Спасибо за просмотр. Всем пока.